Ничто на свете не кончается, лишь отражается в других. Любовью в детях продолжается память родителей своих. А за окном осина клонится ветвями хрупкими ко мне. Не может сердце успокоиться, что мало весен на земле. Цветет черемуха весной, а сверху мир совсем другой. Он в детстве близко в облаках, сидя на папиных плечах. Цветет черемуха весной, вновь мама рядышком со мной. И детство, как другая жизнь, где видно мир весь сверху вниз. Ничто на свете не кончается, не пропадет и не уйдет. Но что же сердце так печалится, когда черемуха цветет? И как во сне былое видится, садится в солнце вечер стих. Цветет черемуха